Всем привет, друзья! Сегодня риторический вопрос. От чего засвистел стартер, заскрипел? Не по-детски. Скрипит, такое ощущение, как будто в нем вообще не отсутствует втулки или нет смазки. Ну, хотя недавно он ремонтировался и смазочка в нем присутствует, это однозначно. Но скрип так и остался. Что где обо что трется, или бендикс об венец двигателя, или еще что-то там. Сейчас мы откроем, снимем стартер и посмотрим. Ну а пока вот просто хочу продемонстрировать хотя бы на несколько секунд, какой звук он издает, противный. И это еще получается двигатель прогретый, а когда на холодную, он вообще скрипит. Вот такой противный, просто-напросто нехороший звук. Ну, сейчас будем снимать весь процесс, значит, как я снимаю стартер, я не буду показывать. Это никому не интересно. Кстати, стартер у этой табуретки белой находится, значит, с правой стороны, вот там внизу, если кто не знает. Вот еще будут вопросы по чему нагреваются при, значит, во время включения зажигания и включения стартера провода теплые становятся. На эту тему мы, наверное, отдельно сделаем обзорчик и вопрос зададим. Купил из-за этого новый аккумулятор, проверил массу, все проверил. Если у кого какое мнение, пишите, из-за чего греются провода. Не знаю почему. Сейчас буду снимать стартер, еще посмотрю, может беда еще в стартере в самом, но аккумулятор купил буквально 2 недели, как 2-3 недели. Ну, заскрипел стартер, будем снимать стартер. Сначала вылечим его, а потом уже дальше будем искать, надеюсь. Найдем. Вот, бляха-муха, давно подмечено, что все самое ценное в машине и нужное находится в труднодоступных местах. Чтобы добраться до стартера, надо снять вот такую пластину, которая нас защищает от коллектора, от нагрева, видать, завод придумал. Это благо я когда-то снимал, вот это нижнее крепление сразу обрубил. Вот это дополнительно. Иначе там, когда оно прикреплено к подушке, никакими судьбами его просто-напросто оттуда не вырвать потом. Ни болгаркой не залезать, ни зубилом. Но я его убрал заранее. Теперь стартер. 2 болта оставил. Нижний болт вообще убрал. Но не из-за этого же он скрипит, я так думаю. Сорвал болты. Сейчас я его выдергиваю. И будет видно. Вскрытие покажет. Если этот стартер умер от вскрытия, то умер он от вскрытия. А если нет, то мы его попробуем вылечить. Вот такая беда нарисовалась, ребятки. Сейчас будем вытаскивать его. Вот, ребята, чудо произошло. Выдернул я его наконец-то. Заразу такую, а. Не обошлось, конечно, без грязных рук и сбитых в кровь пальцев. О, удобство. Спасибо тебе, Советский Союз. Не мог ты ничего придумать умнее, как засунуть стартер в жопу к черту куда-нибудь, блядь, на куличке. Зараза такая. Ну, сейчас откроем и посмотрим, что он у нас заскрипел. Я его, кстати, еще и не переворачивал сюда. Бендикс, посмотрим, в каком состоянии. Ага. Это еще хорошо, что стартер небольшой, Белоруссия производила раньше. Если брать родной копеечный, то его вообще сюда запихать вопрос. Он шибко большой сюда. А этот хоть... Да, так и есть. Так и есть. Бендикс у нас трет по венцу
маховика. Вон он весь отшлифованный. Ой, он аж весь блестит. А в чем причина? А в чем причина у нас может быть? Причина, наверное, в отсутствии... Ого, втулочка чуть-чуть разбита. Так, эти втулки тоже есть немножко разбег. Но почему же он так шлифует? Ну что ж, буду разбирать. Блестит капитально, вон видно. Отшлифовала он об венец. Поэтому и визг такой. Ладно, вскрытие покажет. Открываем, смотрим. Так, втягивающую скинули. Втягивающая на вид в исправном состоянии, но она и проблем не создавала. Проблемы создавал бендикс. Он визжал, как резаный черт. Визжал, потому что входил в контакт в половой вместе с венцом маховика. И он его до такой степени отшлифовал, что лучше всякой наждачки. Да, видать, у них половая несовместимость есть друг с другом. Раз не подходят они, как говорится, друг к другу. Один другого краше. Так, снимем крышечку. Посмотрим, что у нас тут. Сейчас щеточки скажут. Сколько их тут осталось? Да, щеточек остался мизер. Щеточки у нас уже тоже свое, можно сказать, отходили. О, беда одна не приходит. Мало-мало щеток осталось. Минусовые еще более-менее высокая одна. Минусовая. Вторая. Что-то мне тут сдается. Тот мужик, который ремонтировал, косяков напорол у меня. Якорь, по-моему, горит. Вот еще беда, наверное, будет с тем, что сейчас щеточки в наличии нет у меня таких щеток. Это что за колечко? Ну что ж, бомбим дальше. Сейчас доберемся до самого главного. Якорь тоже вытащу, посмотрю. Так, ну что ж. Вот он, бендикс. Крутится во все стороны, куда хочет. А вот новый бендикс. Посмотрим для сравнения. Как здесь у нас что работает. Да нет, здесь все симпатично. А здесь в чем эта беда? Непонятно. И колечко у нас. Так, не договорил. Телефон отключился. Колечко выработала. И вот эта втулка стала пролетать насквозь. Сейчас будем что-то подбирать. Поставил новый бендикс. Надеюсь, втулочка здесь не выработана по сравнению с этим.
Так, даже если на глаз посмотреть, здесь уже шире маминой. Конечно, некрасиво так говорить, но это не девочка уже. Так, смазываю все. Масло высокотемпературное, как мед, густое, видите. В общем, смазал втулочки. Втулки я бы не сказал, что раздолбанные. Не в этом была причина. Смазал здесь втулки медно-графитовые. Смазку лишнюю оботрем. А что впитается сейчас, то впитается. Ну и на рабочую часть втулки тоже сейчас нанесем некоторое количество полезной смазки. Как говорится, не смажешь, не залезешь, не плюнешь, не засунешь. Поэтому мажем все. И некоторое время будем, пока оно пропитывается, втулочки, будем искать замену стопорному кольцу и вот этой шайбе. Хоть она и не лопнувшая, но она почему-то не держит. Ну вот на этом, наверное, пока соберу все. Видео свое прекращу. Батарея слабая на телефоне. Поставлю на зарядку. Не заряжал я его давно. Соберу, поставлю на машину. И посмотрим, будет скрипеть или не будет. Будет доставать венец до бендикса. Видите, что творится. Сам весь грязный. Это называется рабочая, как говорится, форма одежды. Так, ну что ж, собираем. Сразу было весело. Сейчас похолодало. Сразу было весело. Разбирал его. Искал причину. Бендикс. Плюс еще на новом бендиксе вилки оказались шире. На старом в половину уже. Они не ложились в тело, в корпус стартера. Это нового образца какие-то. Пришлось снимать со старого бендикса. Так, смазал, собрал. Вывод. Отдавал я его на ремонт буквально месяц назад, наверное. Он сразу визжать начал. Я терпел. Сейчас надоело мне это его поросячье визжание стартера. Разобрал здесь еще, что статора катушки касаются корпуса головы. Получается, статор в теле гулял. Почему, не знаю. Пришлось вырезать вот такую спрэшпа на бумагу и вот сюда ее вкладывать. Тем самым изолировав катушки статора от головы. Не знаю, что получилось, еще не проверял. А когда начинал разбирать, было весело. Думаю, ну, сниму веселое видео по разборке стартера, по ремонту небольшому. Нашел беду, нашел причину, а тут, короче, умер стартер практически. Сейчас поставлю его на табуретку, на эту белую. Вот на эту вот белую табуретку. И посмотрю, как он крутанет. И насколько его хватит. Так, ну что ж, моя хорошая, моя родная. Весь процесс установки не буду, наверное, показывать. Но надо собирать. Темнеет и похолодало. Уже где-то минус 5 на улице. Так, в общем, сейчас поставлю и пробный запуск покажу на камеру, что у нас получилось. Вот и подошел ремонт к концу. Так, аккумулятор сейчас поставим. Стартер. Видать его, не видать. Будет отсюда заразу такую. Воткнули. О, порезался. Об эту часть горшка воздухоочистителя. Острая зараза. Надо снять, сточить. Краешек вот торчит. Ну что, пробный запуск делаем. Берем наш аккумулятор. Ставим. Клеммы сейчас просто накину.
Не буду пока прикручивать. То еще, может, снимать его придется. Замерз. Из носа жир капает. В неимоверном количестве уже. Опять травму себе нанес. Ох, и люблю я это дело. Наносить себе раны. Кровопускание делать. Раньше ушки подрезали, чтобы давление сбить. А мы теперь пальцы режем, чтобы прибавить себе, как говорится. Камеру сейчас поставлю. Вот так. Так, ладно. Пойду крутану. Тут я еще открывал трамблер, смотрел. Как говорится, зима на носу. Надо по мелочи подшаманить все. Ну что, будет визжать он или не будет? Пробуем. Ну, помоги. О, чисто. Холодная. Пойдет. Так. Ну что ж. Вывод напрашивается сам с собой. Стартер по-любому придется как-то купить новый на днях. Бендикс. Начал еще и проскакивать он со временем. Еще и вон как терло его выкинул. Вилочки выкинул. Положил бандаж под катушки статора, чтобы не замыкали они на массу. Поставил все, завел. Ну, осталось закрепить аккумулятор. Рамочку назад поставить. И можно ездить. И можно ездить еще хотя бы пару дней до следующего ремонта. Так, ребята, ну, сам я весь черный, руки черные. Кому понравилось, палец вверх. Обсуждайте, пишите, материте, подсказывайте. Следующая проблема, расскажу, почему. Спрошу у вас, почему греются провода. Ну, возможно, грелись из-за того, что было замыкание статора на массу. А может, еще из-за чего-нибудь. Ну, поезжу, посмотрю. Палец вверх, подписываемся на канал, кому желает. Всем удачи, всем добра. Пока, ребята. Спасибо за просмотры.